как красиво, красиво цветут. Вот такими вот ободками. Так они кружатся, разрастаются. Бутончики отцветают, новые распускаются. Вот такая природная красота. Красивые ирисы, да? Вот такие. Здесь меньше распускаются, вот крупнее. Где солнечная сторона, там больше. Здесь поменьше. Так вот у нас происходит все в деревне. А вот гортензия крупнолистная. Только-только просыпается. Почечки распускаются. Как это? Метельчатые, да? Метельчатые вот уже. Вот. Вот эти уже больше распустились. Вот это вот тоже метельчатая. Какая большая. Ну, в общем, они белым цветут. Что тут паутина? Наверное, опрыскать нужно, да? Не знаю, чем опрыскивать их. Так, ну и что у меня тут? Пионы поднимаются, лилии. Вот этот клематис. Мне его как клематис, правда, не знаю. Вот так вот у нас. А еще хочу показать вон то маленькое деревце черемухи. Оно такое маленькое, вот такое все цветущее. Вот такой малыш и весь в гроздях. Вот такая вот маленькая черемушка. А пахнет она как, это звон пчелки. Ой, здорово. Просто здорово. Мой сын сегодня улетает в Китай отдыхать. А мне вот, извините, этот Китай бесплатно не нужен. Друзья, я пришла вот набрать одуванчиков. Хочу засушить. Хочу сделать травяной сбор, чтобы зимой заваривать чай, добавлять. Не травяной, а цветочный. Вот все какие цветы у меня будут на участке. Все буду собирать, засушивать, и буду чаи, фиточаи делать зимой. Вот у меня много одуванчиков распустилось. Я сейчас хочу их пособирать. Таких красавцев. Пахнут тоже. Говорят, они очень полезные. Я вчера читала. Они, по-моему, желчегонные. Ну, в общем, для организма они очень полезны, чем пить таблетки, да? Мне кажется, лучше собирать себе сборы. Вот у меня ромашка тоже. Я запасала ромашку, и она так меня выручала зимой. Какие-то там простуды небольшие. Я заваривала чай с ромашкой, и прям отлично. Хорошо себя чувствую. Ну и как всегда у меня мой помощник. Тоже. Ты одуванчики, что ли, нюхаешь? Нравится. Ладно, будем собирать. Вам всего доброго. Делайте добрые дела, цените природу, цените теплые моменты в нашей жизни, когда распускается природа, просыпается, распускаются растения, цветущие.